Я так хочу с тобой вдвоем стареть. Вязать тебе носки из мягкой шерсти, носить тобой подаренные перстни, да вечерами новости смотреть. Гулять с тобою под большим зонтом, в пальто, давно уже вышедшем из моды, беречь тебя от хворей, непогоды, беседовать об этом и о том. Сидеть в широких креслах у огня, укутывая ноги теплым пледом, варить борщи, кормить тебя обедом по воскресеньям в середине дня, взбивать тебе подушки из пера, хранить в шкатулке милые открытки и распускать, не торопясь, на нитки давнишние шарфы и свитера. Болтать с тобой вдвоем о пустяках, читать стихи и спорить о поэте, и знать, что наши собственные дети все ж помнят иногда о стариках. Я так хочу с тобой вдвоем стареть. Поверь, стареть вдвоем — такое счастье. И это, милый, в нашей общей власти. Ты только отыщи меня и встреть. Ты только отыщи меня и встреть. Найди меня в толпе среди прохожих. И ты поймешь, мы так с тобой похожи, что друг без друга не прожить нам впредь.